Стоп. Что с активностью? Всем снова здравствуйте. Сейчас я буду вызывать Кошмара из Five Nights at Freddy's 4 по запросу подписчиков. Я набрал, короче, на марионетке 100 лайков. И это офигенно, хотя я там с 2 аккаунтов, с 3 поставил лайки, мне пофиг. Короче, 97 лайков я, набрал сам, и там всего лишь 2 дизлайка, очень благодарен. Ну и вот, сейчас я буду вызывать духов, которую вы просили. Кошмар набрал больше всего голосов, и FNAF в целом набрал больше голосов. А дальше я буду вызывать кого-то из крипипасты, Смайлдога, скорее всего. Смайлдог-то офигенно. Ну и вот. Что нам понадобится для вызова Кошмара? Сейчас. Кошмара. Надо написать Nightmare, написать год 1987, это укус 87, намек, типа такой, да, 1987, потому что Кошмар это укус 87, все, охренеть как логично. Вот он, Кошмар, надо его хлебало нарисовать, хоть какой вообще, без разницы, но я что-то нарисовал, медведь просто с выпуклым этим, рожей своей выпуклой, и все. И свечка еще понадобится, и пентаграмма, сотоны. Все. Она приманивает не только демонов, но и духов просто. Это просто ловушка для демонов. Демонов противоречит сам себе. Короче, берем зажигу и жжем. Вот и наша свечка есть. Вот и надо скермиш написать, и все. Собственно, мы подожгли свечку, манилка для духов, и теперь мы говорим: Кошмар, приди и напугай меня. Кошмар, приди и напугай меня. Кошмар, приди и напугай меня. Кстати, я снимаю уже на новый телефон, Huawei какой-то там, та-та-та-та-та. Вот Honor 10 у меня. Старый. И тут гхост-детектор. Гхост-детектор, он детектует призраков, он диктует, он кровавый диктатор там какой-то. Ну и вот, тут, гхост-детектор есть, и с рекламой, естественно. Низкие цены на Алиэкспресс, вот. У нас вот такая фигня торчит. Что это? Почему? Что это вообще такое? Не понимаю. Ну ладно, не разумеется. Это что-то на камере отображается, а глазу не видно. Ультрафиолетовый свет. Вот. Все, вот у нас гвоздь-детектор, мы будем смотреть, как Кошмар у нас поведет себя. Ауру включаем, типа, положительно или... Что? Ну, это, ладно. Это ничего не сильно, как говорится. Нормально еще. Но если мы задуваем свечку... Фу, черт побери. Все. А пахнет як. Все. Нифига! Она почти на красное, видели? Что? Что? И теперь мы ждем. Кстати, вот он, Бонни у нас. Бонни вообще странно себя ведет. Он почему-то здесь оказался. Он типа был вот здесь, вот справа, здесь. По-моему, после вызова Бонни я его сюда положил. Я не помню, куда я его положил. Фоксиан тут остался, по-моему. Я не знаю, он как будто качается со стороны в сторону. Галимный. Бонни, сместился сюда к своим друзьям. А этот, он, помните, отдельно стоит там в этой своей кладовке. И ни хрена делает. Ему нормально. В дурке живем, как говорится. Не могу зафиксировать, теперь могу. Могу приблизить даже. Вот так вот. Там что-то не особо видно. Да, какая фиговая. Наверное, все, теперь нормально. 1050. Смотрите, 60 FPS и лагает. Не знаю, будет ли на финальную, после рендера, будет это отображаться или нет. Это уже совсем другая история. Так, ждем. Найтмэра. Можно даже свет отключить. Кстати, это хорошая идея. Как у меня фонарь работает. Фонарь, я думаю, даже офигеннее, чем на Honor 10. На самом деле. Ох, нифига, смотрите, медведь светится. Круть. Просто Кошмар пока не приходит. Я не знаю, я нетерпеливая тварь. Просто не терпится увидеть его своими собственными глазами. Его черную рожу с красными глазами. Да фокусируйся ты на Фоксине. Что ты, придурок? Черт побери тебя. Пока ждем. Что тут? О, смотрите, я подошел. Потому что мой дух чувствует или что? Охренеть. А, это не белая тень, нет, это послеобраз. Или как это зовут, Ван Вейдер там. И свиное рыло. Нет, это пальцы. Все хорошо.
попугай, ты что, зачем ты? Кто сделал это? Кока, голубка, отвечайте, пожалуйста. Вот, смотрите, она уже устроилась на камень спать. Синяя голубка. Вот она голубка, чтобы быть голубой. Вот этот медведь, он сжижается именно на камере. А так что-то не особо. Ну, на глазах это не особо видно. Стул. Ждите. Что? Стул двигался или нет? Я прям замечаю, что движение капец. Сейчас. Даже поярче сделаю. Не поможет. Долбан. Пипец. Я уже не особо, конечно, удивляюсь, но... Охренеть. Пш, нафиг. Я так поздно записываю уже. Вообще на все пофиг. На то, что даже стул, какие-то медведи там с черными глазами дергают. Ну ладно, с красными. Он двигался? Нет, это на камере показалось. Не понял вот это. Он что, теперь на стуле все время будет сидеть? Палпатин хренов. Кстати, что тут у нас с активом? Кошмара. Долбаная свечка. Где актив? Кошмар, приди прямо сюда. Эту точку. Приди, пожалуйста. Опа. В спальне какие-то шаги. Что? Или в коридоре? Где? Что за фигня? Вот типа как по коридору там ходит, типа как во FNAF 4. Что за фигня? Напишите, видите ли вы там какие-нибудь тени, хренотени. Листок. Что? Что? Что за фигня? Нифига не понял, но очень интересно. Что это было? Ладно, ладно. Где это должно? Кресло не двинулось? Я не знаю. Пипец. Что? Листок. Что с активностью? Что с активностью? Почему активности у него нет? Ужас. Да. Нет. Кто-то ходил же, помните?
Там больше никого нет, наверное. Я боюсь туда заглядывать. Ну нафиг. А что с листком? С листком уже все хорошо. Наверное. Где она? Да что с листком? Даже рука пустая, что? Отзываю. Ну его нафиг. Зачем? Это кошмар. Катастрофа. Да что с ним не так? Он вселился в этот лист или что? Я уже этого не боюсь. Я привык. Палка. Хлебалка. Попугай повторяют. А давай посмотрим на поведение попугаев. Они только меня слушают. Все, что ли? Надо, знаете, кого слушать? Конечно же, чертову Фредбера. Фредбера, кошмара, кого, как угодно можно называть. Около трубы, что ли, какие-то шорохи, или это птицы? Это попугаи? Мне казалось, что она сюда куда-то пристально смотрит. Вот туда. Она же смотрела куда-то туда. Причем пристально так. Пипец. Что там? Она палки боится. С листом ничего. С активностью. Ну, как вам сказать? Фредди! Фредди! Отзываю. Ну его нафиг. Ну его нафиг. Тут что-то белое. Нет. Какой-то вонь. Это ветер. Боже, какая же это фигня. Кстати, если свет выключить. О май гад. Как жестко. Вообще. На самом деле жестко. Ну это нафиг. Я боюсь смотреть. Даже в зеркало. Ничего не видите. Там может что-то повалено. Или там все на месте. Да вроде как. Все на месте. Ну, тем более я ничего не слышал. Вот так, откуда вот эта ветка? Ее тут не было. Это кошмар все сделал. Это кошмар. Я просто не знаю, на самом деле, откуда эта ветка. Буду относиться к этому скептически. Там, что это? Свет включен. Какого хрена? Почему? Почему он включен? Какие-то звуки еще были. Тут. Я даже не я даже не заметил, что за фигня.
Фредди, я так ставил, или он... Что на нем за нить? Это от чего? От чего это? Почему на Чике тоже нить? Не знаю, может вы в начале видео это видели. Что это? В начале видео была на Чике, теперь на Фредди. Что? Я как-то его поставил, что ли? Я просто не понимаю. Что это? Что происходит? Что? Откуда вообще звуки идут? Просто не понимаю. Так, включаю. Мне кажется, я что-то в комнате слышал. Могу даже звук на 200 поставить. Я не знаю, на монтаже поставлю, нет. Лось! Лось! Анатолий. Лось Анатольевич. Что? Охренели? Что это? У него дырка! Как его отзывать? Кошмар, уйди, не пугай меня. Как? Почему эта открытка упала? Из-за чего? Из-за ветра? Ладно. Нафиг отзываю. Да что ж такое? Все, ну нафиг отрубаю. Черт, а? Да почему она прилив? Там вой какой-то за окном. Я боюсь туда глядеть даже. Не, ну это ветер. Вой, это ветер. Но все равно это кошмар, потому что так надо. Потому что он хорош. Все. Вот я зажигу там, поджигал. И все. Ой. Эта фигня скакала. Аура реально на негативную скачет. Сейчас приближу. Только что скакала, короче, на негативную, ну, на красную штуку. Все, отзывай. Да, Алиэкспресс, иди нафиг. Короче. Ладно, я включу это. Кошмар, уйди и не пугай меня. Кошмар, уйди и не пугай меня. Кошмар, уйди и не пугай меня. Все. Чуть штаны не промочились. Капец вообще. Я его сожгу, этого кошмара. Его сожгу заживо. Кресло не двигалось. Да что, он что, на троне, что ли, выседать должен? Нет, он не должен выседать на троне. Вот какой посох. Не знаю. Так, на минимум сейчас сошло. Как, в принципе, всегда. Посмотрим, какая у него тут еще активность будет. Ну все уже на минимум, в принципе, сходит. Что? Я уберу. Почему стрелка подскочила, когда я именно снял? Я на время смотрел сюда, и она подскочила. Все, на минимум. Вроде уже сходит, все, она пошла на минимум, я уже отключил это. Ну это нафиг. Да, тварь, что за фигня? Все. Я думаю, что все. И на моем этом Honor, вот этом, короче, 3 камеры, вот этого, что сейчас оно типа шире делает, ну вот, вы видите, но зато качество фиговое. Когда один делаешь, то уже качество хорошее. Но если вот так, конечно, делаешь, то ничего хорошего ожидать не стоит. Зато голубка, по-моему, у нее уже нет этого облысения, вот она уже более-менее выглядит, вы видите, тут у нее там что-то с зобом, но тем не менее, кока тут хорошо. Ну разве что не надо. Это вроде писались, как-то не было. А не смотрите уже, столе класс. Это позиция. Один, короче, по крышке сейчас полз, свалился туда. Зачем ему это? Да я не знаю. Все, мы еще там проверим. Здесь вот это есть. Ёлка, ну и в принципе все. Ну, думаю, все, на этом наш ролик подходит к концу. У меня уже 21 минута записи с половиной. У нас уже с половиной минут записи, короче. Если вам понравилось, что на поедет? Она не больше не идет. Или столько же. Перемотайте на тот момент и видите. Это меня настораживает. Ладно, все, и с этими я потом разберусь. Короче, все, на этом наш ролик подходит к концу. Надеюсь,
вам понравилось мое видео. Если понравилось, поставьте лайк. Если не понравилось, дизлайк. Но я хочу, чтобы вы набрали тут тоже 100 лайков. Потому что я хочу, чтобы поддерживался актив. А я буду выпускать видео реже, потому что школа. Да. Ну и все. Подпишитесь на канал, на колокол вибрирующий нажимайте, чтобы он был вибрирующим таким, чтобы все видео не пропускали, чтобы никакое просто не проходило мимо вас, вы просто смотрели его. 14 тысяч подписчиков, а актив такой фиговый. Ну, для 14 тысяч для меня это уже феномен. Ну и все. Всем удачи, всем до свидания. О, молодец, зачирикал. Тоже говоришь до свидания, да? Вы чё, охренели? Вы что, охренели? Ты чё? Слышь, ты чё? Кока, давай. Жги. Растягиваю видео до 23 минут. Ну и пофиг. Всем до свидания.